Александр Овечкин лучший. Теперь официально и без всяких оговорок. Александр Овечкин лучший снайпер в истории Национальной хоккейной лиги. Уэйн Грецкий и его, казалось бы, вечный рекорд теперь история прошлого. Всем привет, это канал Лед, и сегодня рассказываем про невероятный сезон Ови, за которым мы, не отрываясь, следили с начала октября. Сезон, который должен был всего лишь приблизить всех нас к рекорду, но прошел с таким опережением графика, что мы и представить себе не могли. Обо всем этом прямо сейчас, а вы не забудьте поставить лайк этому видео и подписаться на канал, чтобы быть в курсе всего, что происходит в мире НХЛ. А вот теперь начинаем. Пожалуй, всерьез каждый гол Ови мы стали считать после двух ковидных сезонов, когда НХЛ вернулась к формату полноценных регулярок. И повод действительно был. Общие 92 шайбы Овечкина за тот период, который сократил количество скептиков до минимума. И как тут вообще остаться скептиком, когда смотришь на Грецкий в том же возрасте и видишь лишь 32 шайбы и стремление заканчивать с хоккеем в Рейнджерс? Возрастной Овечкин в те же годы просто-напросто забил почти в 3 раза больше великого канадца. После тех двух сезонов задача казалась уже невероятно близкой. 3 года по контракту и общие 72 гола. По 24 шайбы за сезон в среднем. Столько Ови забивал лишь в сокращенном сезоне 2020-21. В остальных намного больше. Однако немного тревожно за рекорд стало в прошлой регулярке, когда на паузу наш форвард уходил лишь с 9 шайбами за 44 матча. А сюда прибавьте антирекордную серию из 14 игр без голов, лишь 4 шайбы в большинстве и всего-навсего 1 гол своим классическим вантаймером из офиса. А самое загадочное, что Овечкина как будто перестала слушаться шайба, которая раньше, как радиоуправляемая, влетала именно в ту точку, где нет вратаря. Сила Овечкина совершенно точно осталась на таком же уровне, а вот с точностью уже было все не так однозначно. На тот момент показатель реализованных бросков Овечкина был на рекордно низком уровне за всю его карьеру, лишь 6%, при этом реализация бросков с близкой и средней дистанции еще ниже, 4,5%. Для сравнения, средний форвард НХЛ в том сезоне забрасывал из зоны пятака и дальнего пятака в 4 раза чаще, чем Овечкин. И показатель в 9 голов мы все считали низким не просто потому, что это мало для самого Ови, но и потому, что в прошлом сезоне он мог забивать куда больше. Число его ожидаемых голов на тот момент было почти в 2 раза выше реальных, на уровне 16 и 17 шайб. Любой топовый снайпер является таковым именно за счет этого. Превышение ожидаемого, способностью забить там, где не забьет другой. Но Овечкин на том отрезке просто не добирал голов, да и в створ элементарно стал попадать чуть реже среднего за карьеру. Как бы смешно это ни звучало, помогла перезагрузка в Дубае. Уже классический в последние годы отдых посреди сезона во время звездного уикенда. Матч звезд Ови уже не нужен, а вот пауза и перезагрузка в таком возрасте очень даже. Хотя сам Овечкин и говорил о том, что не стоит преувеличивать значение этого перерыва, и дело просто в том, что пошла шайба. И это действительно так. 9 шайб за 44 матча до Дубая и 22 шайбы за 35 матчей после. Там сразу пошла и голевая серия из 5 игр к ряду, и 5 дублей на этой дистанции, и крутой отрезок во второй половине марта с 8 голами за 5 встреч. Да, после этого последовал, пожалуй, худший и самый короткий плей-офф в его карьере, но в контексте погони за Грецкий это абсолютно не важно, ведь голы считаются только в регулярных чемпионатах. Фил, можешь поговорить? Нам нужно звук проверить. Да, окей. 1, 2, 3, 5, 15. Обзоры НХЛ каждый день, стримы по средам, плюшки для новичков и ссылка на сайт в описании. Нормально, нет? Все, отлично, можем продолжать. Все, погнали. К началу октября мы замерли на цифре 41. Именно столько оставалось до повторения рекорда Уэйда. Учитывая тяжелый прошлый сезон, казалось, что за одну регулярку сделать это невозможно. Главное просто максимально приблизиться и решать эту задачу в следующем, последнем своем сезоне в НХЛ. К тому же вопросы вызывал и сам Вашингтон. Команда объективно не впечатляла год назад, и надеяться на 39-летнего Овечкина как единственного лидера было рискованно.
Однако за одно межсезонье сами Capitals при усилиях менеджмента стали совершенно другой командой, а при усилиях главного тренера Спенсера Карбери стали чуть ли не сильнейшим клубом регулярки и претендентом на Президент Трофи. И не заиграть в такой команде было просто невозможно. И Овечкин заиграл так, как молодой. В том числе и за счет того, что извлек уроки из прошлого лета и своей предсезонной подготовки и просто зашкаливающей медиаактивности, которые, очевидно, сказались на не самом бодром старте год назад. В этом году другое дело. Уже за первые 12 матчей Ови забил 8 голов, забрасывая в 5 играх кряду. Среди этих 8 на пустые ворота пришлась лишь одна шайба, так что даже здесь докопаться к Овечкину не получится. Но главное, что в начале сезона с нашего форварда как будто ушел постоянный луч прожектора. Нет, конечно, на нем всегда есть персональная камера и повышенное внимание медиа, но вот только в этом сезоне соперникам Вашингтона явно пришлось следить не только за восьмеркой, и это тоже огромное подспорье в столь скором рекорде. Как не в себя забивал МакМайкл, Томпсон в воротах играл невероятно, Чикрон с Дюбуа перезапустили карьеры, а звено Овечкин, Строум, Протас долгое время шло в лидерах всей НХЛ по количеству голов. При всем при этом игровое время форварда, вот парадокс, уменьшилось, и это Овечкину только в плюс. Карбери прекрасно понимает его сильные стороны, поэтому вот тебе почти все время в большинстве. Карбери прекрасно понимает его физические кондиции, поэтому Овечкин не всегда выходил на лед при пустых воротах соперника. Но самое главное, общая атмосфера в этом волшебном Вашингтоне. Смотреть видео из победных раздевалок в этом сезоне одно удовольствие. Слушать речь Карбери одно удовольствие. Видеть, как вся скамейка радуется каждому новому голу Ови одно удовольствие. И в такие моменты понимаешь, что команда играет не на рекорд Овечкина, она играет за рекорд Овечкина. 17 ноября Александр отгружает хет-трик ворота Вегаса, далеко не самой последней команды НХЛ. Эта трешка стала для него первой за 2 года, а по возрасту хет-трика он встал на общее 15-е место в истории. На следующий день Вашингтон играет второй выездной матч подряд, и Ови снова забивает несколько. Дубль в ворота Юты к 6-й минуте второго периода. Последний раз 5 голов за 2 матча он забивал в январе 2020-го, когда оформил 2 хет-трика подряд. Подумать только, на тот момент у нашего форварда было 15 голов в первых 18 матчах сезона и лидерство в снайперской гонке НХЛ. Еще ни разу в своей карьере он не начинал так резко. Да-да, вы не ослышались. В карьере. Максимум до этого за первые 18 игр Александр забивал 14. Правда, именно та игра заставила болельщиков вновь содрогнуться. На 6-й минуте третьего периода в безобидном на первый взгляд эпизоде форвард Юты Джек Макбейн врезался в нашу восьмерку. На этом матч для Овечкина был завершен. Он попробовал вернуться на лед, но хватило одного круга, чтобы понять — не сегодня. В заголовках сразу страшное слово «перелом», хотя болельщики по обе стороны океана тогда мгновенно выучили, что слово «fracture» — это не обязательно перелом в том смысле, в котором мы все представляем, но и просто трещина в кости. Максимальное количество пропущенных матчей из-за травмы для Овечкина всего лишь 6. В этой ситуации пришлось остаться без игры на 16 матчей. Рекорд, но не тот, который мы ждали. Каким вернется Ови после травмы? Не подкосит ли ему повреждение голеностопа такой великолепный сезон? Все эти вопросы мигом улетучились, когда Александр вышел на лед в конце декабря. Сразу голы Торонто и Детройту. А 16 января состоялся рекорд, но пока промежуточный. Ови принес Вашингтону минимальную победу в овертайме над Оттавой, ворота которой защищал Леви Мериляйнен. Он стал 179-м вратарем, которому забивал Овечкин, что позволило ему стать единоличным лидером по этому показателю в истории и обойти Яромира Ягра. Уже потом этот рекорд будет только расти. Федотов, Пикар, Романов, и этот список будет только пополняться. 23 февраля после паузы на турнир 4 наций отдохнувший Овечкин оформил второй хет-трик в сезоне, на сей раз уже в ворота Эдмонтона, попутно установив свой личный рекорд сезона по количеству бросков в створ — 9, а в следующей игре против другой команды из Альберты Калгари установит личный рекорд сезона по количеству общих бросковых попыток — 18. На тот момент наш форвард стоял на дистанции 13 шайб от нового рекорда, но взял куда более размеренный
размеренный темп, не забивая в 2 матчах подряд, не забивая больше одной, планомерно и методично. Тампа, Сиэтл, потом Сан-Хосе и Виннипег, 890-е Баффало, 891-е Бостону и так далее до сегодняшней ночи. Это история, и она произошла на наших глазах. А какой гол Овечкина ваш самый любимый? И когда вы поняли, что новый рекорд неизбежен? И вечный ли это рекорд? Или Овечкина кто-то сможет подвинуть из действующих игроков? Может быть, Драйзайтель при поддержке Макдэвида? Или Мэтьюс? Пишите ваше мнение внизу, вспоминайте голы Овечкина в комментариях и делитесь радостью друг с другом. Ведь вполне возможно, что более эпохального хоккейного достижения мы уже не увидим.